Вы слышали об острове сокровищ? Из-за него пролились только крови, сломали шеи, пробили черепушек, полили из мушкетов и из пушек. Про этот остров, как про страшный сон, поведал Роберт Льюис Стивенсон. Про остров знают все. Но если откровенно, у нас зверей о нем своя легенда. Она звучит волнительно и ярко. Не буду дальше, чтобы не накаркать. Поверьте, я на полпути вас не оставлю и всех героев повести представлю. Джим Хокинс, замечательный зайтиска. Умеет слушать старших, но не слишком. Умеет мыслить и имеет вкус. И хоть Джим Хокинс заяц, он не трус. Сквайр, травник, кабанчик, бодрачок. Вовсю сует свое, извините, шустрый пятачок. Вино и женщин любит очень, извините, страстно. При этом чувствует себя всегда прекрасно. А это Ливси, превосходный доктор. Он знает все болезни от пороков. Он сух в общении, желчен, педантичен и все равно ужасно симпатичен. Джон Сильвер, одноногий рыжий кот, хитер, коварен, постоянно врет. И пусть судьба не раз бывала с ним жестока, вы в мире не найдете лучше кот. А это Смолет, храбрый капитан. В руках железо, в голосе металл. Он грубый, неотесанный волчище. Не чувствует нужды в духовной пище. Медведь и уволень, бродяга Билли Бонс. Осанистый выглядит как босс. Ни ловок, ни уклюж, ни поворотлив. Ругается, как черт из подворотни. Любые может выдержать нагрузки, поэтому пьет много, без закуски. А это славный Флинт, орел морской. Он перед тем, как выйти на покой, согласно флибустерскому обычаю, на острове упрятал всю добычу. Ну вот, теперь мы все прекрасно знаем. Внимание, мы начинаем. Баты, мы пираты, любим перстни и караты. В ухе каждого серьга, нам свобода дорога. Бороздим мы океаны, лечим свежим ветром раны. Дружно грабим всех подряд и на остров прятать клад. Нам любой пират за брата, никого нет круче. Я хотел бы стать пиратом, пусть меня научат. Остров этот пуст и мрачен, здесь сокровища мы прячем. Выгружаем сундучок, закопаем и молчок. Мне любой пират за брата, никого нет круче. Я хотел бы быть пиратом. Ой, я уже пират. Ха-ха, забыл.